Трипольская ТЭС полностью разрушена в результате российского удара. 11 апреля 2024 года российские войска нанесли удар по трипольской ТЭС, крупнейшей электростанции в Киевской области. Электростанция полностью уничтожена. К счастью, никто из сотрудников не пострадал. На месте происшествия вспыхнул масштабный пожар, который сейчас тушат спасатели. Последствия. Это уже третья ТЭС, разрушенная Россией в Украине. Уничтожение трипольской ТЭС является серьезным ударом по украинской энергетической системе. Киевская, Черкасская и Житомирская области остались без электроснабжения. ПАО Центр потеряла 100% генерации, точка подробнее расскажет Роман Свитан. О, геноцидные атаки, это по, по, понятие этих процессов было с самого начала, с 22 года. То есть россияне пытаются э, уничтожить инфраструктуру жизнедеятельности Украины. То есть основная задача при любой геноцидной атаке. Поэтому в принципе, ожидаемые удары, вопрос, почему наше ПВО не перехватило, это другой вопрос почему основные станции не прикрыты, а тем более центр -энерги. Это же не ДТКская станция, в конце концов, не частная. Это государственная структура, тем более еще и выполняет задачу обеспечения трех областей, Житомирской, Черкасской и Киевской, потому должна была быть прикрыта, эта это точно. Хотя, опять же, основная это она после того, как были закрыты и остановлены два блока Чернобыльской атомной станции. Вот эта проблема основная. То есть у нас еще по энергетике ударили тогда, когда конкретно по настоянию наших так называемых друзей из заокеанских закрыли два блока Чернобыльской атомной. Там ядерные установки, которые которые могут в том числе вырабатывать, ну, по крайней мере, на этих установках есть возможность, допустим, получать в том числе и оружейный плутоний. То есть там один из отходов при работе этих установок это как раз оружейный плутоний, который может нам потом помочь в создании ядерного оружия. Это очень важно, потому что, Ясно, что удары по энергоструктуре будут продолжаться. Рассредоточение нашей системы, которая сейчас есть, и оно работает. Причем оно работает, вы же видите, то есть свет есть. Потому что работает атомная энергетика. Причем сейчас надо пересчитывать в обратную сторону. В сторону уменьшения тарифы. Ядерная энергетика это 3-4 цента евроцента за киловатт. А 3-4 евроцента это ну пусть гривна э, полторы, то есть, а не вот эти больные цифры, которые сейчас нам пытаются повесить нам на шею, на опять э, с пересчетами то есть, под зеленую энергетику, под тепловую энергетику теплоэлектростанции опять, это дорогая энергетика. А дешевая атомная еще раз повторюсь: в районе 3-4 евроцентов центов стоимость э, атомной энергетики. Потому есть сейчас у нас возможности, причем информация уже появляется о том, что будут при южноукраинской атомной станции достраивать заводы по производству уже у нас тепловых сборок. Это очень правильно и очень грамотно. У нас есть уран, у нас есть инженерно-технический состав, у нас есть возможность полный ядерный цикл замкнуть, то есть ä, производить тепловые сборки, добывать уран, обогащать, производить тепловые сборки. Нам помогает Вестингхаус американский использовать эту ядерную энергию в качестве уже электрической энергии, генерировать, естественно. А вот с двух, ну, у нас всего лишь два ядерных реакторов, которые могут вырабатывать, в том числе, но ну, не вырабатывать один из побочных материалов, это оружейный плутоний. Это Чернобыльская атомная станция в рабочем состоянии. Запускать надо и перекрыть потребности той же Киевской области. Там только надо механизм доставки людей из Славутича на Чернобыль и обратно, чтобы не через Беларусь они а ездили, то есть выполнить эту задачу. Поэтому э, нет худа без добра, как говорят. Да, это прогнозируемые э, удары, прогнозируемые, просто надо подстраиваться под них, разворачивать структуру и, э, наконец-то, заняться ядерной энергетикой, а не вся, всякими пришлыми технологіями, которые роблять наш нашу економіку не зачем нам дорога зеленої енергії панегоруч, от ви говорите про те, що є питання, да, чому якби не були захищені зокрема так станції, і от Верховна Рада викликала на засідання сьогодні для пояснень від прем'єра е, звідновлення України Олександра Кубракова та голову держагенства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Наєма і повідомляється, що їх якби не було, тому що вони знаходяться у відрядженні раніше, наєм звітував, що фортифікаційні споруди на всіх об'єктах витримали прямі та непрямі удари під час масованої ракетної та дронової атаки 22 березня по енергосистемі України, забезпечивши повний захист автотрансформаторів та електричного обладнання. Скажіть, будь ласка, ну якщо не говорити не тільки зокрема так про ППО, а чимало ми. Ну, якби ресурси, можливості побудувати на території ТЕС підземні бункери та перенести туди обладнання. Ну, это технические моменты. В принципе, если была бы поставлена задача, то точно можна было бы это сделать. Значит, она не была поставлена. И вот этот год, который у нас был для защиты нашей энергоструктуры, он скорее всего был прав... ну, то есть не выполнили полностью в полном объеме задачу. для обеспечения безопасности. Но здесь же надо не только этих гражданских лиц вызывать, а вызывать надо и командующего ПВО, то есть того же Лещука, вызывать и министра обороны того же Умерова. А в основном это Умеровская задача, вызывать и спрашивать, а что, что у нас случилось. А Министерство обороны за это отвечает. То есть здесь вопрос к очень, то есть к большому количеству э, ответственных лиц. Но ну, опять же, я думаю, будет, будет комиссия, будет э, разбираться, э, кто э, непосредственно виновен, кроме, естественно, россиян, потому что это их удар, это их геноцидная э, задача, которую они пытаются выполнить. Кто у нас э, отвечает за определенную энергобезопасность и в том числе безопасность энергообъектов от э, внешних ударов. Можно было, конечно, это можно было все сделать. И время было самое интересное. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що ну говорячи про Петріота, так і про дипломатію, каже, що йому шкода, що він зіпсував вечірку з нагоди дня НАТО, але наймогутніший альянс не може знайти сім батарей Петріот для України. Він сказав, що за його словами він знайшов більше ста батарей Петріот у сусідніх країнах. Кілька систем охороняють один аеропорт, але ніхто не хоче дати навіть в оренду. І він ударяється головою об стіну. І паралельно, от я хороша новина про те, що Європарламент відмовився ухвалювати рішення щодо фінансування Ради Євросоюзу країни Євросоюзу не відправлять в Україну додаткові системи ППО. Роман Григорович, так чому так відбувається знову ж таки? Ми про це говоримо вже не перший раз у наших вами ефірах. Так всі знають, де що і як потрібно якби знайти так, що тоді потрібно? Чия політична воля і власне після ось цієї ситуації можливо якось зрушиться це питання з місця чи ні. Но дело в том, что Европа это такой большой курят. Представьте себе, вот куча курицы, вот пока там реальный петух не появится, не, клюнет конкретно или не покажет свою силу, а эта ж курицы, они как бегали, куда ли, так и дальше будут бегать и куда. Естественно, Кулеба уже перешел, мягко так скажем, грань дипломатии, то есть в режим активной дипломатии не говоря уже об агрессивной но одеваться просто некуда ну вот разбивают полностью разбивают систему энергетики европейской центральной европейской страны понятно что вопрос уже даже у, у кулебу дипломата уже не выдерживают нервы то есть с этими курицами в конце концов собирать их в, одну, в, в то есть в одно место или под одну задачу по помощь, да, сейчас вот понимание есть этих процессов, Европарламент, то есть Европарламент уже определенные органы Евросоюза начинают напрягать о том, чтобы принимали решения. И действительно есть у Европы десятки этих систем, имеется в виду десятки систем, которые они могут с нами поделиться. Не семь, они могут поделиться и двадцатью, и тридцатью системами исходя из того, той возможности ПВО, которая есть у европейцев. На этом нужно просто, опять же, надо серьезный подход, вот он, по крайней мере, виден, что он уже начался. Есть десятки систем в Соединенных Штатах, десятки систем на Ближнем Востоке, Катар, Арабские Эмираты, Саудиты, есть десятки систем Тайвань, Япония и Южная Корея. Работать надо, работать надо по всем направлениям. Опять же, дипломатия, ну, у нас хромает дипломатия. То есть ее надо переводить уже в такой боевой режим, понятно, что подтягивать. Ну вот может быть, может быть, залужные там настроить эту всю систему, когда появится послом Великобритании. Ну что, кстати, что-то задержался. До сих пор нет данных о движении. То есть вот это вот может быть новая кровь уже генеральская, которая будет сейчас входить в систему дипломатии, поможет, по крайней мере, поможет чуть с точки зрения уже такого давления активной дипломатии, поможет принять.